Вы видите, после 5 отопительных сезонов 2 газохода нужно заменить. Что мы сегодня попробуем сделать. Вот старые газоходы. Видите, после 5 сезонов повыгорали. Сегодня попробуем их модернизировать. Это газоходы от котла энергии ТТ 10 киловатт. 2 в хорошем состоянии, а 2 вот в таком. Что для этого надо, чтобы модернизировать? Попробуем использовать вот такие наконечники. Увесистые такие. Видите, толстый металл. Вместо трубок сделано уже такое решение. Здесь, конечно, тонкий был металл, где-то 5. Вот длина этих газоходов 37 сантиметров, вместе с трубкой 43. Ну что ж, посмотрим, что у нас с этого получится. Первое, что сделали, посверлили дырку под воду. Сейчас обрежем и прикрутим. Отрезали испорченную часть и сейчас соединим. И будет вот такая конструкция. Все, заменили поврежденные части, поставили наконечники. Вот такой у нас вышел газоход. Конструкция. Будем пробовать ставить. А заодно и заменим шнур на загрузочный дверь. Вот такой шнур керамический 10-миллиметровый. Снимем отражатель, вытянем шнур и уложим в пазы. Вот, сняли отражатель. Сейчас этот шнур заменим. Заменили на дверке шнур, уложили. Теперь можно ставить. Установили уже эти модернизированные газоходы. Попробуем испытать его в работе. Вот они, эти наконечники уже на месте стоят. Так, все, котел разожгли с новыми переделанными газоходами.
они работают нормально. Все работает, все хорошо. Так что если у вас тоже такая проблема, газоходы вышли со строя, их можно переделать. Так, что можно сказать после замены этих газоходов? Видите, котел работает. После наблюдения управляемость котла стала лучше, расход топлива меньше и КПД котла увеличился. Вот так. Несложная замена двух газоходов позволила добиться лучшей работы котла «Энергия ТТ».